Себя пред тобой оправдать. В злодействах мне приписанных молву. Дозволь мне воплощение всех пороков. Тихо. Столько тебе проклятого проклясть за совершенные тобой злодейства. Ты прелестью не вымолвит язык, послушай. Дай мне вымолвить прощение. Постичь в силах сердца, повесься, может быть, тогда прощу. Ну, так поступив, признал бы обвинение. Поступив прощение, заслужил бы. Достойно отомсти себе за то, что недостойно истреблял других. Если я не истреблял. Вот как. И живы все они, увы, убиты. И кем тобой, прислушник сатаны? Нет. Я мужа твоего не убивал. Так, может быть, он жив. Нет, он убит. И погиб, но от руки Эдуарда. Разве королева Маргарита не видела, как твой злодейский меч дымился кровью мужа моего? Ты вслед за ним сразил бы ее, не отбить удар твоего брата! Кому причиной злой ее язык? Грех братьев на меня она взвалила! Твоя-то
причины кровожадность. Ты во сне не убийство видишь! Смерти твоего супруга и свекра твоего, как их убийца. Ты сам палач, один всему виной, а? Нет, нет, твоя красавица виной. Твоя красавица, не в знак моих кусала, предать мечу весь мир. Лишь для того, чтобы час один прожить с тобой в твоих объятиях. Будь так, убийца, тут же она взяли красного эту. Сорвалась! Как мне глядит на тебе красоты? Вам на нее не дам меня посягнуть, она сияет мне, как миру солнца. Она мне свет людей. Она мне жизнь. Пусть ночь заткнет твой день, смерть сгубит жизнь. Не проклинай себя. Ведь ты мне все. Возьми. Если так, тем отомщу тебе! Ты что? Моя вражда природа оскорбляет, ты мстишь тому, кто не любим. Моя вражда разумна, справедлива, я мщу тому, кем был убит мой муж. Кто? Мой не лучше, супруга, хотел тебе дать лучшего. Супруга. Нет, в мире лучше, почему? Есть, поверь, кто больше любит вас, не любит. Кто же? Он. Он любимый. Звался муж. Да, имя тоже. Но порода лучше. И где же он? Он здесь. Зачем же? Зачем же ты плюешь? Хотела бы я смертельно плюнуть яду. Ох, как не подходит яд таким устам. Но как подходит яд презренной жаль, кровь с глаз моих отравил мне взор. Любимая, твой взор, моя отрава. Я не Василиса, ты был бы мой. Ой, Василий, лучше бы мне сразу умереть, чем быть убитым заживо тобою. Твои глаза из глаз моих исторгли, стыжусь сказать, ребяческие слезы. Ну, взгляди! Взгляни, я слеп от слез! Даже Лизик мой нежный слов не знал. И шел я с просьбой ни к врагу, ни к другу. И вот теперь я рад твоей красы. И сердце гордое и смиренно просит слова, подсказываю. Языку. Прошу, нет. Не криви презрением этих губ. Они сотворены для поцелуев. Но не прощаю мстительное сердце. Тогда возьми вот этот
острый нос! Пронзи эту грудь! Смотри, я жду смертельного удара смерти, на колени ковалю! Чего ты ждешь? Я Генриха убил! Я заколол Эдуарда! Твой небесный лик тому виной! Нож подними! И подними меня! Тебе хочу же смерти, но не под силу мне быть палачом. Тогда скажи, я сам себя убью. Уже сказала. Сказала Гнея. Но скажи, и слово подчиняйся, моя рука, которая во имя любви к тебе, твою любовь к во имя этой же любви убьет, несоизмеримо большую любовь, и к двум смертям. Ты будешь сопричастна. Как знать, что в этом сердце? О том язык повел. Боюсь, что оба лживы. Тогда нет правды, Люди. Но скажи, что ты прощаешь. Кольцом под мое сердце у тебя в плену. Владей же и кольцом моим, и сердцем. Со мной вы не проститесь? Вам все мало. Учась у вас умение льстить, скажу. Вообразите, что уже простилось. Ну что? Кто женщину вот этак обольщал? Кто женщину овладевал вот этак? Нет, кого? Пред ней явился я. Убийца мужа! И убийца сдохла. Текли потоком ненависти из сердца, из уст проклятия, слезы из очей. И там, в гробу, кровавая улика. Против меня все. Бог, совесть этот труп. Со мной ни ходатай, ни друга. Лишь дьявол разве, да, притворство. И вопреки всему, она моя. Хоть скоро мне наскучит. Придется, видно, зеркало купить. Нанять партняжек дюжину-другую, пусть приоденут этот стройный стан. Пока же я зеркалом не обзавелся, свети мне солнце, чтобы целый день мог лицезреть я собственную тень.